Ну, это сегодняшняя игра, мы просто обязаны были ее выигрывать сегодня. Опять и мы я это знаем. Заговорил, зн... молодец, мне это нравится. <связь> мы знаем, проиграли очень обидно. Очень обидно просто проиграли два дня назад. Будивельнику тоже игру нашу, считаю, выигранную. Допустили не обязательно ошибки в конце. А сегодня просто хорошо финишировали. Вся игра была на равных. И игра, и статистика показывают, что играли ровный, а, оба ровные команды, ровная игра от первой до последней минуты. И, конечно, я очень рад, что нам удалось в э, конце такой нервной, как говорят, физическом баскетболе, в конце выстоять и выиграть. И э, у нас получались отрезки, когда мы играли так называемые от защиты, когда играли терпеливо нападение, когда, можно сказать, играли больше головой, тогда сам получалось. Но у нас настолько желание есть, настолько азарт, что иногда наши ноги не разрешают думать, и мы делаем такие глупые, глупые действия, нападения и защиты. Я очень рад за то, что я услышал от игрока Мальчевского, что игрок с уверенностью сказал, что мы приехали за победой. Да, и мне это очень радует, что все эти наши последние игры показывают, что дают игрокам более уверенность. И хоть и Киев находится выше нас в турнирной таблице, да, это ничего не значит. Также был Будивельник. Мне нравится то, что игроки думают, что они приехали не просто играть, не просто участвовать в соревнованиях, но они хотят выиграть. И, может быть, конечно, сегодняшние игры концами были более удачливые, но нам удалось, меняя практически все время защиту, так более импровизируя моментами нападения, как-то склонять этой концовке, это, концовки, это чашу весов, если так правильно вырежу нашу пользу. Хорошо начали игру, уверенно. Где-то были ошибки, но не так было заметно. Во второй четверти немного потеряли свою игру, но в начале третьей хорошо сыграли отрезок, но проиграли подбор. Бросили 54% штрафных. Это очень плохо. И, наверное, потому что не забили штрафные, на этом отразился результат. Ну, счет на табло. Обе команды хотели выиграть, Я, ну, победитель только один. Это не общая фраза. Я смотрю по своим игрокам, по своим, по их отношению, по их реакции. Не хватило, для победы иногда не хватает одного, одного рывка, одного броска, одного подбора. Нам сегодня вот во многих компонентах чуть-чуть не хватило того, чуть-чуть не того. В баскетболе чуть-чуть не бывает. Поэтому э -э мы проиграли. Но я считаю, что э -э результат... По-моему, как, как незакономерен. Но я сказал так, что э, каждый хотел выиграть, каждый хотел э, показать лучший баскетбол. Но нам сегодня его не удалось. В общем, сделать моментами э, была добротная работа, добротная игра, но результат, опять же, я говорю, что он зафиксирован, и мы сегодня не победители. Обвинять никого не буду и говорить, что там кто-то провалил игру или кто-то сыграл не так, как должно быть. Причин много можно назвать, но не буду вдаваться в подробности.